Снимаем эту. Добрый день. Добрый день. Сейчас, Наташенька. Должен был собраться. Да, я уже целый пакетик вам собрал. Свой прям целый пакет. Спасибо большое. Ну, ну как, все. Да, она просто снимается без каких-то этих самых. Никак не повредит. Я, знаешь, как делаю? Я еще пальчик ложу на экран, чтобы, если вдруг отклеенный экран, чтобы не поднять, не вырвать экран до конца. Бывает, что клиент приходит с отклеенным дисплеем, иногда тянешь, и стекла снимаешь, и пленки снимаешь, и можно вырвать. А так все, раз, да, все. Просто сняла, вон у нас мусорка, выкидываем без проблем. И